Владимир Казаков сооружает печь, камин со всякими припомпасами, со всякими штучками, что мы сами сделали. Так, Владимир Казаков чувствует себя уверенно и бодро. Вот это у него будет перекладина, и он будет здесь подвешиваться каждый день. Как вы себя чувствуете? Владимир? 3-4. А, Владимир? Как вы тренируетесь? Как вы готовитесь? Первенство мира. Володя погнет стру эти самые. Вот так вот, вот так вот. Вот так вот. Как хорошо. Молодец. Какая выдержка, какая выносливость. Какое стремление к победе. О, как здорово. Да. Только Вакулова можно так подготовить. Так, жалко, голову не видно. Куда-то за полотенце ушла. Так, не сверни печку. Так, печку не сверни. Глазки, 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 глазки. Глазки сделаем. Так, отлично.